Воображением заброшен в дальний край, один в чужой стране такой далекой. За прошлый грех и слабость, Иисус, не покидай. Плеть вразумления окажется пусть плеткой. Настроенность свою храню неотразимо, в том давнишнем корректором устроюсь. Столетия с перебором, летом в зиму, пытаясь втиснуться в пророческие строки. Мне кажется, я в том вполне уверен, не окажусь чужим в подпасках у провидцев. И не на свой аршин скрягясь пытаясь мерить, за своего сойду, так мыслю, без описки. Характеристику мне клеят пошлые деляги, дельцы религиозной мысли почернелой. Там неотлученные на вечере возлягу, на достижение цели той апостольской нацелен. Уснувши так и льну в такой жестокий век, необозримо порченной жидовской сворой, до утра выдраться и с передряг успеть, мне неприлично с неучами как-то спорить. Не в тесноте церковной, в затхлом закутке, на интернете сайт глашатай вздыблен. Вершины достигал отнюдь не налегке, пренебрегал стократ единственную гибель. Роскошно на душе не только в праздник, Христом был остановлен мой корабль. Прибытком заграничным волны дразнят, в иной маршрут с тех пор лишь Библию забрал. Летит прошедшее и обновляет память у всей конструкции младенческой мечты. Я в перекрестье злобы, меня давно распяли, и память обо мне заплевана почти. Из дали той гостиницы я выдрался словесно. Не богатырь по корпусу, ужаленный в петух. Пою глухой почти хваление Иисусу песни. Метелят мой багаж, но вовсе не сметут. 30 октября 2009 года.